Печь Metabel Байкал имеет интересный дизайн, достаточно большое обзорное стекло и эффектный внешний вид. Очень приятно удивил механизм автоматического запирания. За такой бюджет это очень редко встречается. Ну, это просто космос. Необычно смотрится ящик нижний, скажем так, немного инородно. То есть, по нашему мнению, здесь бы было лучше реализовать какую-то панель наподобие, как это было реализовано в Нароче. Но мы с производителем не будем спорить.